Хозяин кинул своей сороке монетку, и она тут же прибежала и утащила ее в копилку. Потом он взял купюру побольше, и сорока снова прилетела, не раздумывая, забрав добычу. И тут случилось это. Подпишись и оставь комментарий, если хочешь, чтобы деньги тянулись к тебе так же, как к этой сороке. А дальше хозяин решил схитрить и протянул умной птице обычную пустую бумажку. Но птица на этот трюк не повелась, посмотрела как настоящий финансовый эксперт и улетела ни с чем.